Там, если какая-то огромная работа, то есть... Я был в это время, когда это все произошло арестовали людей опознавали опасно, опасного вот, соседей. Тут целая семья. Поедет. Во-первых, спасибо большое, что ты сорвался с места, выбил через 10 бюрократических кругов ада Такие увольнительные, смог присоединиться к этому интервью Очень благодарна за это, как и весь наш коллектив Кто ты? Чем ты занимался до войны, 24 mm -hmm. февраля? До 24 февраля я занимался всякими анархистскими делами а вообще активизмом начал заниматься в году где-то 2016 с автономным опором. Они как раз организовали марш Махнологовой. Со временем стал веганом, начал, в принципе, более активно участвовать именно в экологическом, веганском движении, в плане агитации всякой. У нас там вот раздача еды продолжалась до начала вторжения и ежецеправу. Вот, тоже готовую еду туда, ну и всякая информационная деятельность и остальное и уличные всякие движения Много ну, а трудно вспомнить первую реакцию, короче, которую у меня была 24 февраля, но вскоре мы в принципе приняли решение, что надо как бы принимать участие в том, чтобы противостоять агрессии и всему mm -hmm. российскому империализму, вот. И решили попробовать записаться в ТРО. По Во Вольвове там сразу были огромные очереди желающих записаться в ТРО. Но сразу всех ну, из нас, кто приходили, всех подруг наших как бы не взяли. Поехал искать варианты, где можно записаться в других городах через знакомых. Вот, и оказался в Одессе. Процесс оформления был сложный. Я оформился вообще спустя несколько месяцев. Хотя я уже там находился в Одессе, получается, проходил тренировки, обучение и все, все прочее. К нам приезжали инструктора с Америки, ну, по медицине, проводили курсы -то и того прочего. Но именно как э, получил военный билет, я оформился где-то в марте конце марта проходили обучение, к нам присоединились еще грузины, вот, с опытом, короче, боевыми, и тоже нам проводили много тренировок. Ну, мы уже тогда, получается, тоже были, это Николаевская область, и это было, ну, не очень прям далеко от фронта, и да, тогда у нас было все довольно интенсивно, каждый день тоже тренировались, много тренировались, с самого утра, в принципе, как оно было, ты встаешь всем утра, Пробежка, ну где-то 4 километра. Потом ФИЗО дополнительно, там отжимания, комплексы упражнений всякие. Потом э -э, завтрак и потом тренировка по тактике. Вот, и так каждый день. Потом решили, что надо, как бы в неделю, в один день выходной. Короче, отдохнуть, давать. Да, стало чуть полегче. И, кроме прочего, да, была еще психологическая подготовка. Это, получается, ну как психологическая. Мы банально друг с другом общались, и мы как бы э, выстраивали друг с другом доверительные отношения. Вот. И, должен сказать, грузина в этом плане очень большие молодцы, потому что они это уже прохавали. И они нас от этого обучали. Вот. И да, мы... Там даже был момент, знакомились друг с другом все по новой. Ну, кто что, чуть-чуть про себя рассказали. И вот общались, общались. Вот так час в день именно уделяли на такое общение. Вот. И да, это было прикольно. То есть это важный аспект, в принципе. Если мы хотим как-то провести злагодження, підрозділу. Вот. Периодически, да, тогда делали марш-броски всякие, со всей экипировкой, с рюкзаками, с оружием, со всем. Ну, что Ну, мы уже, в принципе, тогда вот готовились к тому, что после этого, да, мы едем уже непосредственно в зону боевых действий. Тогда мы уже поехали, как бы, на Херсонское направление. В основном происходит работа э, как бы отделением или тактической четверкой. В нашем отделении как раз собрались в основном все люди анархистских взглядов и близких к анархизму. Мы каждый день тренировались и получается, да, пробовали разные роли, каждый, ну, пробовал тоже быть командиром тактической группы, например, чтобы узнать, ну, подходит ему это или нет, чтобы он сам для себя мог тоже понять и чтобы могли оценить его тоже. Наши медики решили, что у меня удается, например, там быть парамедиком. Я стал парамедиком. Вот. Мы вопросы на уровне отделения решаем э обсуждением, ищем консенсус и тому прочее при конфликтных ситуациях и так далее. Ну, в принципе, ничего сложного. Группа небольшая и в этом плане вот оно у нас так происходит. На уровне там взаимодействие с другими отделениями или выше нашего отделения взаимодействие любое. Ну, но да. Мы как бы в армии и происходит по иерархии. У нас практикуется взаимопомощь и солидарность разного рода, поскольку, например, дронщики, которые мы, получается, делали сбор средств на покупку двух дронов Mavic, дронщики, которые ими управляют, находятся в другом отделении, вот. Ну, у нас практикуется разного рода взаимопомощь и тому прочее, ну, на уровне роты между людьми. И да, у нас есть, конечно, там люди иных взглядов. Вот. Ну, каких-то конфликтов из-за этого у нас не происходило. У нас на всю роту есть один человек, который ну, придерживается то ли нацистских, то ли националистических взглядов. И, в принципе, все. С ним у нас конфликтов каких-то особых не было. Я знаю, что мы анархисты, ну, ему это не мешало. Он, у него есть определенный опыт, потому что он до этого еще в АТО был. И ему это не мешало как бы с нами нормально коммуницировать. И если у него есть какой-то опыт, делиться этим опытом сами. Потому что он понимал, зачем это. И что мы как бы вместе находимся в одном положении сейчас. В основном все у нас в роте, но они все это не называют националистами максимум могут себя считать патриотами вот ну а в основном себя политичны вот и часть людей импонирует нам которые с нами ну с которыми мы более плотно общаемся и которым тоже как-то помогали помогаем и они нам вот я скажу что в целом как бы солидарность там на локальном уровне и на интернациональном уровне, она ощущается. И очень даже. Я сказал бы. То есть мы тоже контактировали с Yo. PerioTactical. Получается, к нам раньше еще приезжали Гриля, тактика, они проводили для нас курсы по медицине, но ну, для всей нашей роты. Да. И. Ну. Там и польские анархисты мы с ними тоже до этого еще контактировали, они предлагали помощь постоянной. потом да вот э, это еще в начале было э, вторжение, вот потом да вот э, появилась операция солидарность, потом коллектива солидарности и ну, всю дорогу в принципе да нас как бы обеспечивают и э, в целом хорошо все у нас в этом плане. Ну, сейчас у нас появилась потребность э, в машине новой. Потому что там у нас постоянно есть какие-то проблемы с машинами, которые есть. Потому что они не очень подходят для поставленных задач. И они ну, по бездорожью э, просто банально плохо ездят. Вот, или там может быть ну, постоянно какие-то э, пошкоджения. Там там все было фардан по этой дороге <Слыш> а, <бля. Слыш> а, <бля. Слыш> Якось, сука, вот так Прошли, про прошли 12 человек Вот, сука, место пролета блять Ебаная ракета. Все раненые, контужены, возвращаются туда. Самая стрёмная вещь, наверное, это была поездка Водовида в Брод, потому что, ну, там оставили, во-первых, много сюрпризов. Буквально мы сразу выходим из машины, там сразу на ветке висит, короче, лимонка. Вот и такие всякие случаи. И там постоянно, ну тогда еще на тот момент очень активно шел как бы вот э, ракетный пинг-понг. Нам дронщики наши, разведка, короче, сообщала, что там что-то где-то движется в нашу сторону, там какие-то самолеты, еще что. Короче, поэтому мы много там прятались в подвалах. Да, там постоянно были обстрелы. Вот. Но прошли мы все благополучно. Никаких у нас раненых не было. А, ну, только вот мы сами работали, работал два сапера. Они после этого, ну, как бы мы закончили сам Давида в рот, они пошли еще в посадку, им дали задачу, э, как бы, ну, разминировать там или пометить где там, короче, сюрпризы. Ну, вот они получили ранение тогда. Так что... Вот так. В Херсоне много очень людей, знали, что вот мы уже, что мы приехали, получается, выходили сразу с флагами, маркерами и просили оставить автограф. Кто-то, много людей на куртках просили им оставлять, у них целые куртки были расписаны, всего автографов, я даже не, ну, не знал, где уже расписаться. Постоянно, да, предлагали поесть, борщи, пирожки, куча всего. Иногда, да, давали нам прямо в машину, иногда закидывали груши и, короче, виноград. Вот. Так что, да, постоянно так нас, ну, с теплотой встречали, в общем. Героям слава. Добрый день. Добрый день. Смотрите, лаптики. Лаптики заварили. Дякую. Часу немає. Вам якась допомога потрібна? Продукти. І продукти, і медика. Все нам треба. Це село взагалі тут. Воно таке затишне. Ніде ніхто ніде нічого. А що по медицині потрібно? Люди, Болине, люди слава Украине! Героям слава! Слава Украине, хлопцы! Доброй да, ночи! Хоть Спасибо. мы не будем бояться уже! Слава Героям слава! Героям слава! Героям слава!

все доброе, все, доброе. все доброе. А вот Многим людям мы приезжали там, необходима была разная гуманитарная помощь, медицина, еда, лекарства, вода и всякое такое. Но что можно сказать точно, что для них в первую очередь важно было для многих это банально увидеть, что мы пришли, увидеть нас живых, что уже там нету русских, потому что русские там ну, вводили их в реальный страх. Да, и много было историй от местных, как они кого-то забирали и пытали, кого-то расстреливали. К сожалению, мы находили трупы местных в некоторых поселках. Вот. И получается, банально факт нашего присутствия, это уже было для них очень важно. водой начались проблемы, как россияне, орки ушли, взорвали водоканал там или что-то такое, и потихоньку еще шла, а потом все перестала вода. Угу. Люди приходили, это хорошо у нас здесь помпа есть. електропередач там завалили коли відходили все. Місто без електрики нема електрики нема тепла нема води От в этом гаражі машину забрали і там в четвертом теж машину забрали заехали ну, поздно ночью ага. вигнали машину А что ты им скажешь? Они с оружием, да. Это они отмечали гаражи, которые проверяют. Женщину одну убила, она шла по дороге. Впереди шел мужичок, ему ничего. А ее убил, да. Это нам знакомая говорила, она видела, когда это все произошло. Есть ли у тебя какие-то какая-либо мечта, когда война закончится, что бы ты хотел сделать? Мечта. Ну, у меня было много мыслей на этот счет, я еще с ними не определился. У меня были мысли про то, что, возможно, надо поехать еще куда-то воевать, поддержать. Там, допустим, борьбу курдов против Эрдогана. Или там, допустим, если Россия не будет, не развалится на кучу маленьких стран, может поехать в Грузию воевать против России. Не знаю. Короче, много разных мыслей у меня посещало. Про Грузию у меня посетила мысль после общения с грузинами. Вот. Короче, ну, они меня вдохновили в этом плане. Они приехали, как бы они у себя воевали, и они приехали еще у нас воевать. Вот. Но какой-то четкой мечты сформулировано у меня еще не было. Я как бы сейчас в основном фокусируюсь вот на происходящем. Ну и в плане анархистской деятельности я тоже думаю, почему бы и нет. Мы с этими, ну, с частью людей я уже давно знаком, с частью людей я только вот познакомился здесь, получается. Но мы, да, сработались хорошо. И, в принципе, думаю, у нас довольно крутая команда. Ты веган? ты в максимально невеганской структуре да. находишься. Так каково, каково это? Ну, скажем так, я с нашими паурами хорошо договорился предварительно, и они мне сделали отдельный веганский сухпайок даже с консервами, там, ну и там другие веганы тоже помогали с этим на самом деле, так что за что большое спасибо. Вот, и этот сухпаек, ну он у меня остается, я то, что консервы веганские, то, что у меня такое осталось, я беру в основном на выходы какие-то боевые, вот, и тому прочее. А пока мы находимся вот в каком-то доме, допустим, мы живем. или еще где есть возможность, допустим, готовить, то готовлю. Вот. Ну, я не один готовлю, я с остальными. Мы кооперируемся. Они такие, да, можно делать крутые веганские вещи. Так что раздел Веганский борщ. Да. Так что, в принципе, все довольно неплохо. Нас обеспечивает штаб ну, большим количеством овощей, бобовых. Я отдельно иногда прошу там фасоль. Больше с этим бывает проблемы. А так, нормально. И плюс э, есть тоже веганские движухи, кожно например, они там помогали. Они тоже присылали посылки с едой мне. Так что. Mm -hmm. В принципе, я бы сказал, что все ну, налажено. Uh -huh. Четко. Я там даже сортирование у нас водил. Копал, короче, выкопал э, эту э, яму для органики. Потом мы сортировали, короче, бутылки. Как, ну, это может uh -huh. странно звучать, но <laughs> мы этим занимались. Uh -huh. Вот. Uh -huh. В принципе, преград для этого не было. Тем более, когда ты живешь в селе, это даже как-то проще взять, выкопать яму. И туда просто органику, допустим, скидывать, ничего сложного, железо там всякое, банки консервные, их можно использовать, чтобы тренироваться в саперном деле, к примеру, и тому прочее. У нас постоянно происходят дискуссии, какие-то разговоры интересные про ущерб природе из-за войны, про животных, и даже проводим аналогии, животные, они э, постоянно из-за человечества живут в, в таком страхе, как вот оказались украинцы. Вот. Mm. Поэтому, ну, мы про это не перестаем говорить. Как веган, хотел бы сказать всем go vegan. <с вот. Да. И чтобы все берегли себя, берегли природу и животных. Вот. Класс. Спасибо. Да.